Всем привет, меня зовут Дмитрий, я рад, что вы вновь с нами. Как видите, сзади меня находится печь, она называется Кируна 2 компании Torma, на которой не так давно мы сделали достаточно подробный обзор и поговорили о тепловых характеристиках, о спецификациях, о дизайне и так далее. Сегодня компания Домотехника вновь предоставила нам условия, в которых мы сможем ее растопить, сможем посмотреть на данную печь с точки зрения эксплуатации. Что ж, не буду вас томить ожиданиями и приступим к растопке. Друзья, перед тем, как я начну растапливать печь, хочу обратить ваше внимание на вот этот отсек для дров. Почему? Во-первых, в прошлый раз я говорил, что вот он предназначен для того, чтобы не просто хранить дрова, а еще и сушить. Но кто-то из вас мог подумать, что, например, вот этот отсек, он в связи с тем, что он близко находится к топочной камере, температура там может быть высокой, которая может способствовать, например, задымлению или, не знаю, воспламенению вот этих дров. Этого никогда не произойдет. Почему? Потому что вот сразу под топочной камерой находится специальный защитный отбойник, который не дает температуре опускаться непосредственно к дровам и, соответственно, является таким защитным механизмом, можно сказать так. Это мелочь, но это важно знать и понимать. В прошлый раз мы очень часто сталкивались с тем, что автодоводка дверцы нам мешала съемке. Сегодня я постараюсь сразу это учесть, и мы как-то зафиксируем, скажем так, вот этот механизм, чтобы он нам не мешал. Так, вроде все правильно. Так, первый и важный элемент — это бумага, которая поможет дровам намного быстрее воспламениться. Мы укладываем вот таким вот образом листы. Очень интересно мне посмотреть будет потом, как горит огонь, потому что, как мы видим, очень большой обзорный, скажем так, экран. Это все очень должно симпатично смотреться. Также хочу напомнить, что если мы хотим класть в печку дрова в, скажем так, горизонтальном положении, то номинальный размер дров 30-35 сантиметров. Значит, первые дровишки мы кладем вот таким вот образом. А сейчас я положу специально заранее заготовленные щепочки, чтобы огонь у нас еще быстрее распространился и все у нас загорелось намного быстрее. Таким вот образом. Так. Далее мы вот таким вот образом кладем сверху две дровишки, еще чуть-чуть бумаги и начнем разжигать. Feel the energy inside. Вот, наконец, наш кульминационный момент, скажем так. Я начинаю зажигать. Вот огонь уже у нас загорелся, так сказать, со силой. Вот, мы видим, он уже начинает поигрывать немножко, да. Через несколько минут, когда это все еще больше разгорится, вот мы, я думаю, всю красоту увидим еще в большей степени, я бы сказал так. А сейчас, дорогие друзья, мы попробуем поиграть с огнем. Как это будет происходить? С помощью задвижки, подачи кислорода в топочную камеру, мы посмотрим, как огонь будет себя вести при минимальной подаче кислорода, при средней и при максимальной. Друзья, сейчас мы уменьшили подачу кислорода, и мы видим, что огонь очень стал пассивен, да, и вот такие языки пламени, прям они не ярко-оранжевого даже цвета. Соответственно, сейчас у нас кислорода вообще туда не попадает. Господа, вот сейчас у нас задвижка на среднем уровне находится, и в связи с тем, что у нас достаточно большой горизонт дымохода, вот увидеть тут, скажем так, разницу между максимальным и средним уровнем подачи кислорода достаточно сложно. Но зато мы видим, когда у нас минимальная, скажем так, подача кислорода, и огонь очень, скажем так, пассивно себя начинает вести, и вот так, как слоумо замедленно, вот сейчас я продемонстрирую.
красота, неописуемая на самом-то деле. Прям мы видим, как на экран и вверх вот так вот поднимается, вообще супер. Сейчас мы подложим еще одну небольшую полежку. Оп. Таким вот образом мы делаем, чтобы не обжечься. На самом-то деле, по уму нужно, конечно, иметь перчатку, которая не даст никогда вам обжечь руки. Вот это важный элемент безопасности, но просто сейчас, скажем так, это полевые условия, и мы особо не заморачиваемся над этим. Хочу еще раз обратить ваше внимание на систему «Чистое стекло», благодаря которой вот поверхность стеклянная никогда не будет коптиться. Потому что вот у нас сверху мы можем увидеть, я вам сейчас тоже покажу, вот находится небольшой скос вот оттуда. И оттуда поступает непосредственно воздух, который не дает огню напрямую, скажем так, долгое время соприкасаться со стеклом. Вот, и получается у нас циркуляция воздуха такая, и вот эта красивая игра, плюс ко всему и функционал вот этой всей важной системы. А каминный бык, о котором мы в прошлом выпуске достаточно подробно поговорили, выполняет также свою функцию на ура, не дает вот этим полежкам, которые уже у нас прям все сгорели, облокотиться на стекло, соответственно, что также не дает ему коптиться. Друзья, подводя итоги сегодняшней съемки, сегодняшнего нашего обзора печи в эксплуатации, могу сказать одно. Кирона 2 показал себя как очень практичный, быстро растапливаемый печь. Оператору нашему тоже очень понравилось. В общем, я считаю, что это прекрасное приобретение для тех людей, кому нужна красивая, стильная и мощная печь. Спасибо вам за то, что вы нас смотрите. С вами был Дмитрий, наш оператор Иван. Всем пока! Всем привет, меня. О, привет! О, привет! Что-то вначале мы вот так вот кладем. Валера, отойди.